Привет. Я прочитаю текст, русский текст. Ну вот, когда вы путешествуете в другие страны, магазин, вероятно, Один из самых популярных способов времяпрепровождения после осмотра достопримечательностей. Большинство магазинов придерживается традиционного русского режима работы. Продуктовые магазины закрываются на обед с часу до 2. Все другие магазины делают перерыв на обед с 2 до 3. Когда вы будете покупать что-либо в магазинах России, вы заметите, что продавец проверяет товар в вашем присутствии, чтобы убедиться, что все в полном порядке. Это означает, что продавец должен выключить электроприборы в свет, чтобы проверить, что они работают. Продавец должен внимательно проверить ваш хруст, чтобы не было трещин и так далее. И это значительно снижает процент возврата товаров народного потребления. В Соединенных Штатах кредитные карты используются повсеместно и практически для всего. В России кредитные карты принимаются только в самых дорогих местах. Дорожные чеки и вовсе не часто принимаются к оплате. Будете готовы платить наличными в небольших магазинах и ресторанах. Вы можете оставить чаевые в долларах, но согласно существующим правилам вы обязаны провести оплату в рублях. Пункты по обмену валюты встречаются на каждом шагу в центре города. Когда вы обмениваете доллары на рубли, вам дают квитанцию, которую вам следует хранить для вашей отчетности и для таможни.